Добрый вечер. Здравствуйте. У нас как бы положена и импровизированная такая как бы ситуация, как бы в ожидании Антона называется. Так что просим вас быть снисходительными и, ну, пожалуй, немножко начнем, да? Сейчас для вас, вашего внимания, представляется антология песен 90-х годов, которые уже, может быть, помню только я и еще несколько людей. And I'm tired to dull. Credible to smile again. And I'm tired to dull man. I hear you before twice. Remember the days. And and I'm tired to dull. Credible to shine again. When I'm tired to dull, man, I'll live before twice. Remember the days. And lives again. Rub my tears away.
которые как бы вспоминаются по движению партитуры, это песня Эвана Маккола, действительно члена коммунистической шотландской партии. Коммунистической партии Шотландии. Я вам скажу, это удивительный человек. Born in the middle of the afternoon in a close town carriage of the old FIE. Big tough winner shot me, but you can stay here, policeman said. You'd better get warning some pleasant sound. Move along, get along, move along, get along, go. Move. Born in the cabin by the building site. Oh, you have an Italian feet. Christian lawyer said to me, you lawyer, the price of property. You'd better get born in some pleasant cell. Move along. Move along, get along, go. Move, get you. 6 months in the upper floor. What is coming through the wagon doors? German was arrested in the college. You'd better get born in some pleasant cell. Move along, get along, move along, get along, get. Move, and you. Born in the middle of the afternoon in a house town carriage of the old FIE. Tough winner shot me, but you can stay here, policeman said. You'd better get born in some pleasant cell. Move along, get along, move along, get along, go. Несколько строк островного романса. Sometimes an illusion might be. Don't think right at all. If you don't get a signal to the clock down from the wall, your family and friends don't understand. Treat me so strong. Book is set to read with a free, but nothing changed. Clocks go forward, clocks go back, yet here I am. Victim of your breath, and oh you cannot hear me. Oh, you cannot hear me. Can anybody hear me? He's up on his high horse again, down in that park. Love to fight my hopelessness alone here in the dark. The child that fell
Еще одна странная песня. Понимаете, это как бы тогда, вот в 90-е, в начале особенно, в Москве же очень много экспатов, и я, собственно, посещал вот эти склады, где они все время тусовались и пели вот подобные, откуда как бы на слуху, откуда, собственно, в парнишке испанской грусти, что называется. She could see in my head, and I was probably better without you. She said, "Face up to the fact, wearing coming back, and he will make me happy like he used to." And I'm sorry to say, I turned her away. Not everything she said was true. There's a price. There's a price up high for loving you the way that I do. It's something inside, but my foolish pride, to be the place we're coming all together. Then time goes by, but I'm still a while, feelings coming on forever. Killing is so much, but sometimes it's such. I walk a mile with a stone in my shoes. There's a price for loving you the way that I do. There's a price for loving you the way that I do. Yeah, there's a price for loving you the way that I do. You know. Спустя, конечно, когда начинаешь анализировать тот материал, который осел в багаже музыканта, конечно же, можно сказать, что во всем мире обязательно есть такой жанр, когда человек просто возьмет и подвести под гитару. Это же, как бы, мне кажется... Согласны! Итак, следующая песня, которую я хотел бы вам представить, это песня из 19 века. Песня первых, вернее, не первых, а песня вообще коммерческих плаваний, они надолго остались как бы в репертуаре многих английских артистов, и не только английских. Пожалуйста, в клубе Козлова. There's the land far, far away. There's no night, there's only day. Look into the book of life,
Body's strange and they're who that soul. Look into the book of life and you will see there's no land far, far away. There's no land far, far away. Yeah. В принципе, ну, маленький, как бы, краткий перевод, потому что у меня очень плохая дикция. Особенно на английском языке, вы знаете, многие жалуются, говорят, что у них вообще ничего не понятно. Но здесь, как бы, текст такой. «Мама, я нашел своего ангела в грязи и хочу забрать ее из этого города. Я хочу забрать ее от этих счастливых парней с грязными лапами и красными кроличьими глазами». I think I should take her away.
Петюшки. Ну, если вернуться все-таки к московская музыка, конечно, немножко другая, но при этом был вот на этот, как бы, одна сторона разрушилась, другая еще не родилась, на этом междувремении было невероятное количество ансамблей. И причем суперских, и пели, и мелодии, и все как бы вместе. Вот одна из них. Замечательный романс. Но, в принципе, московский романс единственное, что его написали на английском языке. Обязательно сегодня представить, потому что песню написал Гоша Кулик, известнейший в 90-х годах сонграйтер и вообще исполнитель своих собственных песен. И их, наверное, помню только я, потому что так сложилось. Этот город каменный. Каждый рядом и каждый одинок. Плачет небеса, сомкнутые очи, ведь никто не спросит, какая здесь беда. Этот город проклят небесами и потерян в пелене дождя. Боже, что со мной, что со всеми нами, наши дни без света, окна без огня. И вещи на свете.
нужны нам сейчас, как никогда. Дом построю у самого обрыва, дом построю окнами к реке, что течет внизу, шумно, торопливо, замедляя берег. Где-то вдалеке этот город сумрачен и чист, в нем летятся в клетках на двоих. Здесь еще вода тусклая, без цвета, слишком мало ветра. Такая вот беда. Этот город проклят небесами и потерян в пелене дождя. Боже, что со мной, что со всеми нами, наши дни без света, окна без огня. Боюсь, если отдельный концерт готовить для его, хотел бы все охватить и спектр. А теперь хочу попросить Михаила выйти на сцену. Городской романс, написанный в Москве. В 91 году. I'm ready.
jumping down and falling on and down like crystal. Look out for a сегодня вообще, ну, на самом деле, чудесный и день, и вечер, потому как, ну, то, что вот арт-кейли, как я понимаю, кейли же это, ну, когда люди собираются, просто музицируют вместе. Так ведь? И сегодня не запланировано. И сегодня вот так оно все происходит. Днем, сейчас, я надеюсь, так будет всегда.
Песню, одну из самых любимых и вообще, как бы, которая, собственно, указала путь, что такое, как бы, музыка. В те далекие времена.
Thank you.
который приносит удачу всем влюбленным. Спасибо.
Деревенской музыки играем, а весь рок-н-ролл оставил на ночь.
Подождем еще прям минутку. Подождем. Песня, которая сейчас прозвучит, она из новой нашей, так сказать, программы, которая еще пока только комплектуется. Эта песня была известна в портах Британии в конце 19 века. И мы сделали свою версию этой песни. Впервые услышали ее в экспедиционном исполнении. Такой старичок, дядечка, его звали Чарли Виллис, который ее пел. Ну, эта песня поется, видимо, от лица моряка, который приехал в порт. И он говорит, в общем, все можно получить бесплатно в порту, надо только проявить смекалку. Там очень неприличный текст. Jigs.
Спасибо большое. Так, и следующее сразу, чтобы не останавливались. Одна из наших самых главных вещей называется «Мой собственный пленник». Такими мы являемся. Thank you.
Следующая песня была написана нашим английским другом, очень таким любимым. Вот Олег как раз говорил о тех самых экспатах, которые вроде как чужие, а потом через какое-то время так как-то песню споет ту, которую прям вот нужно. Вот, и становится нашим. Да. Вот, и как раз в 90-х годах мы играли вместе, потом Нил уехал сначала в Польшу, сейчас он в Канаде живет, и писал песню, посвящение тем самым временам, конца 90-х годов, и всем нам, вот, это называется «Living Tomorrow». From the border, Lebanese rolls on the back of revolver, and like a box of cool, while rag children ways, they mother is sound and sore. Sweet Georgian wine takes its turn round me. Drunken monks singing, trying to chew the plywood guitar, found buried beneath a pile of shoes at the door. Leaving tomorrow, what you don't know what for. Ребят, вы хотели потанцевать, да? Да.
А мы такую немножко сделали программу. Да? На самом деле не очень разбираемся. Требл, дабл, слип, джиггер. Так делаем лифты. Песня называется «Возвращайся в сентябре». Thank you.
Сергей Клевенский. Александр Сорошинидзе. Песня посвящается всем тем, кто живет счастливую и несчастливую жизнь в браке. Есть припев, такой очень простой, который можно попеть вместе. Ребят, ну, если как-то не танцуется, может, попоем. Песня «Перевертыш» известной шотландской песни «My Bonnie». Вот, в оригинале поется «Верните мне мою любимую», а мы сделали вариант «Заберите мне мою любимую». Но это от любви сказано. Конечно. Наверное, самые такие настоящие слова любви, которые все так или иначе когда-нибудь говорят своему близкому. Listening to my lamentation.
У нас, в общем, лирика вся такая антилирика немножко. Вот следующая песня. В общем, приблизительно о том же, только на французском языке. Всем ушедшим, не дождавшимся нас, друзьям.
Thank you.
Есть у нас еще пару вещей, так осталось. Все равно такие хорошие. Песня называется «You Love». Продолжает продолжение темы. Thank you.
Вадим Бедов, акустической гитары. Нас выручает сегодня замечательный музыкант, наш хороший друг Андрей Травкин. Спасибо вам большое, спасибо, что не ушли и не оставили вас в нашем канале.